Здравствуйте, дорогие подписчики! Мы продолжаем прохождение игры Simulator 2013 года. А, ну что, изменилось? Пока ничего не изменилось, только урожай созрел, и у нас уже убирает наш комбайн. Также мне а, тут толкнули предложение, а, что можно заняться силосом. А, также говорят, а, что это. А, очень долго делать, но прибыльное дело говорят, прибыльное очень дело. Вот. Я думаю, сейчас мы будем им заниматься, не будем. Надо спрашивать у вас. Давайте тогда займемся. А то вообще что-то скучно. Совсем мне это не очень интересно. Просто убирать наш урожай необычного чего-то хочется. Наверное. Надеюсь, вам тоже что-нибудь необычное хочется. Вот. Ну, пусть пока тут убирается. А сеять мы тогда будем траву. Да? Сеять мы, я так понял, траву будем. Да. И сейчас мы берем селку. Как если вы смотрели прошлую серию, мы купили селку новую, хорошую, наверное. И надо заполнить устройство. тяжелая какая, у нас машина. И на поданное устройство я думаю, мы полностью не будем его потому что денег пока нет. Думаю, столько хватит, 53 процента, не хватит. И будем сеять травки. Травки посеять. Я так понял, травом будем сеять. Или, может быть, не сеять. Да. Сеять или не сеять. Вот в чем вопрос. Ну, я думаю, сеять, может быть, мы не будем. Так как вокруг... И так, может. Ну, так, положить у нас тоже запомнилось. Наверное, сеять не будем. Или засеем. А пока вокруг побегаем. Возьмем вокруг нашей фермы. И почистим ее от Отлично. Ночь, <глёвый> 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 ночь, наверное, началась. Вечер еще тысяча часов вечера. Отвозим и все-таки сейчас мы будем сеять травки сейчас посеем. Давай посмотрим, и что ж, счету вот, травка у нас идет. хорошо у нас идет хорошо так давай у нас скоро закончит уже комбайн давай заканчиваем быстрее все-таки да я думаю мы займемся силосом да, все мы скорее всего займемся. Вот. И так как это прибыльное дело. Да, как-то это прибыльное дело. Очень прибыльное. И да, будем этим так вот. Что это такое выбрасывается странно? Он... Ааа, прикольно. что как далеко, далеко. Надо блядь, не Так, как там? Все эти мысли. Все Слушай. А, вот же где, брат. Потеряю здоровье. Сейчас мы отъедем, а ты засеивай. Идем, едем, едем. Так. Ну, а для того, чтобы заняться селосом, э, ну, как бы, будем, можно делать селлос с кукурузы, но для начала мы будем делать его из травы. Это, как бы, цена то же самое практически, но трава дешевле дешевле, делать, нежели кукурузу. Там надо покупать комбайн, то и все. Вот. Сейчас тогда мы будем продавать собственности. Так, мы прежде всего продаваем наш комбайн. Жадку к нему продаем. А это тоже продаем. Культиватор продаем. Сейчас вот так вот это вот мы продаем. И вот этот продаем, да? Дальше что у нас? Да. Дальше мы у нас, да. Вот это да. еще один, один трактор. Вот. И возьмем тогда, съездим, придется нам взять кредит. Давайте почитаем, чтобы лишним не взять. Э, для этого нужно всего еще на косилки. Вот, все на косилки. Прицеп сделаем. Вот, спереди. Это 8720. Покупаем. Хватает. И что же мы еще покупаем? То есть мы покупаем сначала а, прежде всего сенокосилки, косилки которые мы уже купили. Дальше мы покупаем прицепы. А покупаем мы прицеп? Какой же выбрать? Но думаю, тут разницы большой нет. Возьмем тогда первый вот. Да, мы его возьмем. А так как нам не хватает денег, мы сейчас идем и берем кредит еще. Буду. Волхов... вот волховую жабку нам не надо, то есть мы ее покупать не будем. Давайте сделаем. Упс. а то ночью не очень так. Извините. ночь на дворе, люди спят почти везде. И только то, то, не какой-то. Ночь на дворе, люди спят почти везде. Ну, приехал. Не хочу приехать. это мое, это мое. Так. Так, сколько у нас 9 сколько там надо то есть да 1109 да хватит и в магазине что у нас там 720 так да Он выполняет две функции Самозагружается. также саморазгружается со стороны рамы на гонтин для Давай вот это, да, вот эту белую. Копим. Да. Вот у нас. вот это есть. Спереди как мы будем ехать, так же сейчас мы все. Спереди мы тогда синокосилку на косинку. Э -э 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 Прицепляем, да. Спереди будем косить. А сзади этот фражный прицеп, что я делал, я вам не объяснил. Он э -э, собирает скошенную, скошенную траву. Как бы там, присутствие вот этим собирает. Вот. Давайте я продемонстрирую. ой ой но ноу, ноу. Я что, застрял что ли? Как же так? Как же вот сейчас по вот, цвету вот сейчас поехали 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 туда где есть трава да. сюда будет складываться у вот. нас да ну трава есть и здесь Давайте опустимся на косилку, ее разложим и включим. Так, дальше переключаемся, включим, хорошая функция, туда опускается и будет сейчас собирать. Ладно, поехали, пока на первой передаче. Вот. Кофе. И это у нас все собирается. Да. Вот так. Ну, вроде тут собирается, вроде тут все хорошо. Да, чувствую, ездить нам так долго. Надо будет. Только 1%. Только 2%, да. Да, веселые чувствую серии у нас будут веселые, главное интересные. Давайте гору зайдем, там хоть возьмем немножко. Везде где есть трава мы будем собирать. Не заберемся мы с если на косилку. Не заберемся? Нет. Давай, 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 Ладно, не будем мучить. Давайте, поехали. 4% Андрей, ну сколько там Именно, вот мы так Я вот. им уже собираем Итог у нас 5%. А проехали мы немало, скажу вам. Немало, да. А сколько там минимально надо, интересно, чтобы получить нам деньги. кто не знает. Вот, везде будем собирать 10 трав везде э -э -э, вообще не собирается вот но чтобы собрать нам нужно ехать прямо так что будем постараемся ехать прямо только прямо Интересно, можно второй передаче ехать Кажется, да. Кажется, да. Наберем, ну, наверное, 30 или 50 процентов и поедем. Да. Если хватит сил набрать вес. Ведь у нас набралось только... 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 10 процентов, да. Да. потихонечку, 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 потихонечку. Ну, вообще, на карте много э, травы. Так что, я думаю... Нормально да, у нас будет. Так. Ух ты, какой вид отсюда. Просто красный Несколько сандартов и поехали на с горы. Да, забрались на гору. Ехали, поехали, поехали. На с горы. Вот так вот. Да. Да, они веселые дельцы. Но... Нормально. Нормально. И давайте потихоньку будем подъезжать к нашему, так сказать, к нашему полю. И там я тоже засел травой. Едем, едем, собираем. 16%. Да, долго это все будет дело. Длится. много длится, дело будет это все. Очень-очень долго. Так, да, так, да. так. Да, видим, что у нас трава тут не выросла. И пока по обочинам, поедем. так сказать, поедем. Это нам показывает. Все. Почти да, почти я растол. У нас растол. Двадцать процентов уже двадцать процентов. Да. Идём, мы, идем. Идём, и идём, и идём. Да. 23 процента. Думаю, 30 будет, тогда мы поедем туда уже. Давайте вот там вот мы сейчас уберем. Да, скорость уже небольшая, 30 км в час. 24%, 25% уже. Не так уж медленно, конечно. Я, честно говоря, ожидал, что это будет намного медленней. Как бы. Нобросу уже 26%. Так, и куда же нам надо ехать, чтобы это все делать? Это мы посмотрим на карте. На карте. И куда же нам ехать надо? Как понять? Ехать, да, вот сюда нам надо. Вот сюда. Рядом к седьмому полю. Вот. И тогда поедем. И по пути соберем еще. 3. 4%, да. Седьмому полю. Нет, я отказываюсь, я. Поехали. Конечно, мы знаем, что это можно отключить, и будет свободное время, мы это отключим. Да. Ну, а время говорит мне, что надо заканчивать серию. Спасибо за просмотр. Обязательно подписывайтесь, ставьте палец вверх и спасибо за просмотр.